сюжеты. Ну, Грузию не обязательно рисовать в пейзажах или архитектурах. А внутренние внутренне отношение, образы, которые у меня на картинах, в принципе, пропитаны чувствами, которые там меня волнуют. В принципе, как грузина, потому что там другой не может быть. В принципе, я рисую грузинов, и так могу передать пейзажи я не пишу, потому что мне люди больше интересуют. А деревья меня не научат ничему. Конечно, скучаю, есть связь с Грузией, ни в коем случае не теряю, но и в Одессе тоже очень хорошо, так как Одесса и Тбилиси очень похожи теплотой, уютом, красотой, комфортом. Живущий в Одессе, все хорошо, но мыслями я всегда угрозы. То есть думаю каждый день о том, что вот сделаю что-то для того, чтобы пригодилось мне угрозы. Закончили Академию управления при президента Украины, очень многие спрашивали, с какой целью тебя есть специальности, все, все, все. Я говорю, вот я поеду в Грузию, мне это понадобится в Грузии, потому что э, сегодня такая тенденция в Грузии, что требуется молодежь э, со, временем, со временными навыками. То есть то, что я делаю, я делаю все для того, чтобы это все приходилось в Грузии. нравится, что страна развивается, что страна преображается, много людей интересуются Грузией, хотят туда поехать, увидеть, познакомиться с людьми, потому что, к сожалению, раньше такого рвения особо не было, не замечала. А сейчас все налаживается, и я очень рада и безумно счастлива за свою родину. Мир я пожелаю мир в Грузии, потому что мы уже устали от всего этого всего. Я хочу, чтобы наши, ну, будущее, наши дети, ну, грубо говоря, чтобы уже не видели этого всего, плохого. Есть, чтобы было всего только мир и спокойствие, и счастье, и все, все хорошо. Независимая Грузия для нас всегда, вся Грузия в своей истории боролись и воевали для того, чтобы быть независимым. И это независимая Грузия, не только в Грузии именно это отмечают и торжествуют, а мы то тоже такие этнические грузины, которые вы в Одессе, вы в Украине и все, надеюсь, во всем, во всем мире, во всем мире грузины это очень важно для нас, очень важно и очень уважаем этот день. Хочу пожелать Грузии единство, единство душ, чтобы мы все, когда здесь за столом и сердцами были едины всегда, всегда друг друга поддерживали, что бы ни было и где бы это ни было, на расстоянии. Вот так вот, знаете, здесь за границей еще больше чувствуется любовь. Там в Грузии немного по-другому, здесь, когда мы далеко, мы еще больше любим друг друга. И хочу, чтобы эта любовь всегда была в нас, всегда жила в нас, и она и выросла в Грузии еще сильнее, сильнее, сильнее с каждым годом. Когда я туда приезжаю, мне очень комфортно и хорошо, потому что мы идем к развитию, мы идем к чему-то лучшему, чем было, и это главное. Чтобы ей удалось восстановить свою территориальную целостность чтобы ее дети вернулись к себе домой и чтобы больше не было горячих точек и настроение и, и ностальгия когда вот сейчас когда мы еще уехали Грузия еще не была независимой это еще входило в состав Советского Союза и когда это случилось в 1991 году и то что мы слышали то что там пережил грузинский народ и то что какие препятствия прошли, пока дожили до сегодняшнего дня. Мы, конечно, за все переживали и за все смотрели, и всегда только думали об одном и молились об одном, чтобы там все закончилось нормально, и Грузия стала таким, как мы его помним, как мы его любим. И как, допустим, все народы, которые приезжали туда, знали Грузию. Да? И, конечно, ностальгия больше на сегодняшний день. Но я должен вам сказать, что я буквально неделю тому назад приехал оттуда, я давно там не был. И, и на сегодняшний день можно сказать, что очень многие вещи, которые я видел на сегодняшний день там, это просто я не поверил своим глазам. Настолько там все красиво, настолько там все отремонтировано, настолько там все развивается, с такими темпами развивается эта страна. Я думаю, что в ближайшее время, если там ничего не будет мешать, Грузия станет одним из привлекательных страной вообще в мире.